Мы остановили этот, эту вакханалию, этот разброды и шатание, эту анархию. И вот таких бы процессов не происходило. То туда, то сюда. С другой стороны, безгласия тоже никуда. 18, 19, 20, 21 февраля этого года. Это вот эти дни безгласия. Вот на своей шкуре почувствовал, как оно. 102, если что случится, не отвечает. Своего автомата не припасено. А по улицам бегает бог знает кто. Поэтому без власти не надо, не надо в один момент, какие бы ни были. Эти. Вот вы знаете, я человек хорошо знаю очень природу человека вообще, так она устроена. Мало того, что у нас много верующих людей, которые знают, что есть, существует закон. Нету закона, работ не заработает тот. Вы зайди, пройдите по Майдану, мы с Василием, по-моему, были свидетелем. А, на этом же, на этом собрании, которое было на... Манга или где мы там были. Так человек говорит, закона не манга, ничего не ди. Вот все у меня, вытяну библию, каже, вот, и все равно каже, у нас все все наши люди будут учили, жить по библии. Да это раз. Теперь убирали. второе. второе, о. Знаете, если бы занял оппозицию, занял парламент, сказал о том, что мы виноваты, мы понимаем, что мы нелегитимны, люди все равно нашли бы кого-то. И тут же доверили бы им. Если вы это понимаете, уважаемый парламент, если вы понимаете, что давайте делать так, чтобы вы были так легитимными. Предложение Римы было церковской, как я понял, так чтобы они сами возглавили этот процесс, сами. не снизу он шел, а они ну, себя как-то уже... Да, и вот этот механизм, правильно, Рима это предложила. Да, вы не легитимны, но взя вот этот проект, который она так и говорит, мне не надо, на ты, борить, уже все разроблено. И законы проработаны, и все. Ина, простите. Что касается, я очень уважаю ваши религиозные чувства и религиозные чувства э, многих других людей. Вы знаете, Но я не хочу религии сюда. Вопросы веры. У каждого человека есть она своя, я говорю о вере. А... Так вот, так вот, так вот, Но а мы, а мы говорили о порядке, социальном порядке сейчас в первую очередь, и я верю, коснуться именно этого аспекта. Вот вы сослались на э, Библию в кармане, а вот э, те же тетушки, так, Или и те же отморозки с автоматами, которые бегают. Абсолютно плевать, есть у человека Библия или нет, они его пристрелили, на этом все закончилось. Это раз. Вот. Второе. Тем, которые должны были работать на 102, 101, 103. Так, вот. Им плевать, что у человека, которому сейчас очень плохо, ему, ему надо помочь, вот у него лежит Библия там на столе, им просто на это плевать. Да? Потому что у них без власти. Вот и все. Поэтому я полностью опять же согласен с Игорем. Да? Вот государство должно работать как слаженный механизм. И острые углы сметения сейчас действующих каких-то, в первую очередь, государственных органов власти, я не говорю о представительных, да? представительные все 23 года дармоедами сидели на наших шеях и ничего не делали, кроме грабежа и мародерства. Ну вот, а государственные органы власти обязательно должны работать. Вот, это архиважно, потому что процессы жизнедеятельности стран, вообще жизнеобеспечения, вот, эти процессы регулируются, координируются именно органами государственной власти, а не теми представительскими мародёрами. Вот, Поэтому тут я с Игорем согласен. И э, апеллируя к наличию э, Библии в кармане, да, к сожалению, вот, социальные, жизненные вопросы, к сожалению, не решить. Поэтому э, тут... Э, отказаться от государственного порядка в пользу религиозных аспектов, как вы только что предложили, я считаю, но это просто недопустимо. Не надо интерпретировать мои слова, которые совершенно ну не несли такой сказали, посыл. Что? Я еще <пас> раз, э -э раз говорю. Без разницы, не работают законы государства, без разницы. Да, вот есть Виктор, Библия, я, я смотрю, что вы что так. Сказали, что. На самом деле. Но вы я так, так раз. сказали так, нет, только что. Библия не заменяет государственный орган, конечно. я тем более. А вы сказали, что не работает законы, вот есть Библия, есть этот закон. Я не буду. слава Богу, что она записывает камера. Конечно, вы сами Посыл мой. Это будет совершенно четко озвучено. Вопрос заключается в том, что государственные органы работали бы и продолжали работать, если бы об этом сформировалась группа и, и вы и э, Римену позицию поддержали юристы, которые поддерживают ее выводы. Вот что самое. І при зобов'язали владу визнати це, що вони створені в нелегітимний спосіб. І зараз в такий відповідальний час, і Юля Тимошенко могла це сказати, і Ріма Білоцерковська, і той Яценюк, Єценюк, відповідальний час перед країною ви маєте реабілітувати себе тим. Что мы вас перезаснуем, но сейчас в цей период, переходный период есть, выходы есть, такие светлые головы, так прекрасно умеем говорить и умеем реализовывать, пожалуйста. Давайте мы все таки начнем дискуссию, воспользуемся этим сайтом Самоврядна Громада, которая раскрывает эти процессы. Я вхожу в любые организации, которые пытаются очеловить наших, наших киян и... Засоби масової інформації ці процеси не відображають, відображають інтереси якихось там олігархів там і так далі. Громадське телебачення прорватися неможливо було ні рівні Білецерківській, ні ряду тих громадських діячів, які я знаю, що дійсно відображають інтереси. Давайте разом ми об'єднаємось, ми будемо штурмувати за допомогою Майдану. Нема питань будь-які канали. Було б бажання. Значить, у вас зараз підтримка є Майдану. Я так думаю, що вони вам допоможуть. І всі засоби масової інформації будуть розказувати про правову основу цього процесу. І все ж таки я сподіваюся, що група Рими Білоцерківської буде залучена до цього в якості будь, визначення концептуальних питань вашої платформи. Инна, большое вам спасибо. Я тоже полностью разделяю вот эту вашу надежду так, на это. И хотел бы нести, может быть, такую немножко вот риторическую такую вот, э э э ремарку, что я думаю, что не мы сейчас нуждаемся в Майдане, а Майдан нужда нуждается в нас, в Риме, в И во всех тех, кто действительно качественно, грамотно, с полной ответственностью, с полным пониманием этих процессов подходит мы же не претендуем с Сергеем Федоровичем, да, на титул гуру или всезнающих богов. Мы живые люди, как и все живые люди. Но вот, э, и как равно как и госпожа Рион как э, академик Юрий Синюк Юрий Владимирович, да, вот э, и еще целый ряд специалистов э, в эти, в области грамотоформования и обществоведения. да, вот. Э, э, вот э, нас нуждается сегодня и Майдан, и общество. И я полностью, э, и как первый раз еще, когда вы только первый раз задали вопрос, готовы ли мы сотрудничать с Римой Белосерковской, я сказал, с нею и еще с кучей все. других. Вот, и э, выраж, э, полностью присоединяюсь к вашей надежде, что это сотрудничество получится. Я думаю, на этом э, имеет смысл закончить сегодняшнюю беседу. Еще раз повторяю, мы открыты, ждем. Хорошо. Говорите, начала, где и не выключайте. я, я сейчас хочу Оставить вам эти заявления, в которых я прописала, потому что ну и времени нету, и действительно я э, урывками э, все темы здесь озвучивала и в отношении княжича и. И в отношении Но всех подозрений, и в отношении общих шумцы. подходов концептуальных, и к движению, которое ведет Сали, я буду готова озвучить это. И на Фейсбуке, если вы где-то распишите ответы на эти вопросы, будет над чем подумать. И Майдану какие подозрения. Да, я не говорю, что я представитель Киевлян. Я просто Киевлянка, которая не хочу быть в очередной раз обманута. И вот это заявление, оно лежит вам для того, чтобы вы ознакомились. Я его озвучу на отдельном видео. Вот, оно будет абсолютно идентичным с подписью совсем. Рассмотрите, пожалуйста, на своих координационных радах и дальше принимайте решение. Нет. Я говорю, что я здесь даже написала, что если не будет это все выполнено, я выхожу с этой, с этой. я отзываю свою подпись, потому что я многих вопросов не понимаю они не идут в разрез с юридической концепцией. Штурм этот без телевидения, отчет в отношении к этому, будет ли Украина действительно, что в этом направлении делается, пожалуйста, озвучьте ну, это. Только прежде чем вот вы вот этот текст где-то еще раз начнете транслировать, я рекомендовал бы вам внимательно пересмотреть наш вот это сегодняшнее Конечно. видео. Возможно, там уже есть ответы на некоторые ваши вопросы. Вот, и я больше чем уверен, что у вас обязательно пойдут правки этого текста после пересмотра этого видео. Потому что здесь прозвучало думаю... много ответов на ваши вопросы. В любом случае оно должно быть...